Щось потрапило у око. Недовго замислюючись, ми зачасту брудними руками дістаємо з ока зайве. Час від часу витираємо очі впродовж дня, а потім якось помічаємо, що з'явилося запалення слизової оболонки. Лікар повідомляє, що у вас конюктивіт. Кон'юктивіт – це воспалення слизистої глаза, тобто ось той білок глаза, який ви бачите, якщо дивитесь на другого чоловіка або на себе, і он покрит слизистою обувочки, которая називається конъюнктива. І при воспалітельному заболіванні конюктиви вона воспаляється. Конюктивіт зачасту виникає при потраплянні на поверхню ока мікробів, грибків, вірусів. Іноді конъюнктивит називають ще кролячі очі. Це пов'язано з тим, що хвороба часто супроводжується почервонінням склер. склеру. Ну, першу очередь жалоби это на покраснення, слізливості. Иногда зуд, снижение остроты зрения, возможно, но незначительно. Бывают еще такие варианты, как смыкаются очень сильно веки, что даже нельзя их раскрыть. Ну, конечно, различные выделения с глаз. Как правило, данное заболевание является двухсторонним, хотя бы иногда бывает и на одном глазе. Люди, в принципе, должны сразу понимать для себя, что конъюнктивиты являются в первую очередь по своей природе вирусной и бактериальной инфекцией. Иногда бывает еще аллергического характера. Поэтому если вирусная и бактериальная, это значит инфекционное заболевание. И вы должны в первую очередь быть насторожены на то, что у вас в семье есть еще близкие, особенно малые детки, а также ослабленные люди другой какой-то заболеванием. И я бы еще выделил третью группу больных, скажем, ваших близких, те, которые недавно прооперировались по поводу глаз, полостные операции. Для них вы должны свое заболевание, ну, скажем, преграду поставить между собой и ими, чтобы ваша инфекция не перешла к ним. Потому что их лечить, банальный конъюнктивит, гораздо тяжелее, чем, допустим, у вас. Ну, конечно, в первую очередь хотел бы еще так подчеркнуть, что самолечением желательно не заниматься. Но бывает ситуация, если вы находитесь где-то далеко за пределами, если у вас есть, скажем так, какая-то медицинская своего рода аптечка, где есть капли любые противовоспалительные, то можно до начала своего прихода на осмотр, если этот осмотр будет не скоро, вы можете начать капать эти противовоспалительные капли. Но желательно, конечно, быть на осмотре, потому что бывают различные природы данное заболевание, которое может приводить к довольно серьезным проблемам. Особенно, если так даже взять нынешнюю эпид обстановку в течение вот этого года, очень тяжело протекала в данном году аденовирусная инфекция которая в дальнейшем повреждала не только саму конъюнктиву глаза и роговицу. И у людей терялись зрительные функции, то есть хуже стали, стали видеть. И оставались э, остаточные явления в каких-то различных своих проявлениях. И поэтому обязательно надо желательно, чем раньше, тем Быстреє броща найбільш складна форма конюктивіта хронічна. Вона зустрічається переважно у дорослих і викликається довгостроково діючими подразниками: димом, пилом, хімічними домішками в повітрі. Причиною хронічного кон'юктивіта також можуть бути авітаміноз, порушення обміну речовин, хронічні ураження носа і слізних шляхів. Саме по собі конюктивіти єси правильне начало лікування, своєрімне обращення. как правило, данная патология к каким-то серьезным последствиям не приводит. Но, вот, как я обращал внимание на аденовирусные конъюнктивиты, герпетические конъюнктивиты, они просто так могут не заканчиваться, даже при хорошем своевременном начатом лечении. Последствия, ну, во-первых, если вызывает воспаление роговицы. Дальше могут стойкие помутнения роговицы вызываться, которые в дальнейшем приводят к серьезным снижениям остроты зрения. Иногда инфекция может переходить внутрь глаза и повреждать более глубже слои глаза и вызывать увеиты. Это более серьезная проблема, которая лечением всего лишь двух-трех дней, а то и пяти, не заканчивается. Такие проблемы лечатся очень долго и скажем так, что немаловажно очень дорогостоящее лечение и иногда приводит к очень серьезным, более еще серьезным последствиям. Поэтому хотелось всегда напомнить пациенту будущему, если у кого такие проблемы возникают, надо приходить и не стесняться прийти на осмотр, потому что это в первую очередь для вас важно. В плане хронизации процесса ну, как правило, это, если частые бывают воспалительные заболевания на конъюнктиве, то есть это, как правило, у жителей сельской местности, потому что они чаще стыкаются с какой-то пылью, а также работники, допустим, какой-то угольной промышленности, либо, допустим, в карьерах где-то работают, то у них это может привести к хронизации процесса. И, то есть периодически, либо <coughs> очень часто, то есть там, раз в месяц, а то и чуть ли не вызовел, и сразу опять повтор начинается, появляются вот те признаки, что я перед этим называл. То есть покраснение, зуд, там, слезливость непонятная. И поэтому приходится постоянно лечить, лечить. И самое главное не запускать вот этот процесс, чтобы оно не запускалось. Ускладнення завжди начинаются з незначних проблем, тому будьмо свідомими та бережімо своє здоров'я.